Всем привет! Меня зовут Нурмир, я партнер компании Skinny -Budike. Сегодня я вам хочу рассказать о том, спросить вернее вас, сколько стоит ваша мечта. Когда мы ходим на дни рождения, или к нам приходят на дни рождения, бывают такие пожелания, чтобы ваши мечты сбывались. Так вот, чтобы они сбывались, нам нужно сначала определить стоимость нашей мечты. Вообще все люди, абсолютно каждый человек на Земле мечтает, в том числе и вы. Вот. Дело в том, что мечты бывают разные. Да? Кто-то хочет BMW, кто-то хочет Range Rover, кто-то хочет двухъярусную квартиру или шикарный огромный дом, либо супер отдых на Мадивах в самом классном отеле. Да. И допустим, что ваши мечта стоят 1 миллион рублей ну вот, средняя, да, допустим, вы хотите купить машину за 1 миллион рублей. Ваша зарплата составляет 20 тысяч рублей в месяц. Кто-то сейчас скажет, что у меня зарплата не 20, а там, 7 или 15 или 20, а кто-то скажет, да я не 20 получаю, а 40 тысяч рублей. Но по статистике в среднем в России средняя зарплата обычного человека, гражданина 20 тысяч рублей. Вот, так вот я хочу сказать вам, чтобы испол... сколько вам нужно работать, чтобы исполнить вашу мечту. Допустим, давайте сделаем такой подсчет: а, миллион рублей ваша мечта, 20 тысяч рублей вы зарабатываете в месяц, судя по сегодняшним в магазинах, да, ну я, бы, я не знаю, останется ли у вас а, еще денег, чтобы отложить на свою мечту. Допустим, если вы очень экономный человек, допустим, да, это мало вероятно, но, допустим, вы очень, очень такой вот умеете копить деньги. Вот, и вы откладываете из 20 тысяч 5 тысяч рублей в месяц. Смотрите, 5 тысяч рублей в месяц вы откладываете, и в год у вас получается 60 тысяч рублей. Вот, а 10 лет это 600 тысяч. И до э, миллиона там остается 400 тысяч рублей, сейчас я подсчитаю. Это получается где-то еще 6,5 месяцев. То есть, чтобы осуществить свою мечту, купить машину, да, допустим, на миллион рублей, вам нужно работать 16,5 лет. Вот просто возьмите и посчитайте на свою мечту. Я сейчас только что это сделала так в уме, а вы возьмите калькулятор да, и посчитайте, сколько же стоит, сколько вам нужно работать, чтобы заработать на свою мечту. И, допустим, если у вас вам сейчас 25 или 30 лет, через 16 лет вам будет 46 лет, да? а, и, а если она у вас не одна? Вот суть моего разговора в том, что в компании скини Body Care многие партнеры а, осуществляют свои мечты а, в промежуток от одного года до трех лет. Если вы придете в компанию Skinny Body Care, поработайте упорно. Максимум 3 года у вас будет ощутимый результат. Тем более на сегодняшний день все прекрасно знают, что компания Skinnybootieke это не лохотрон, что компания оплачивает, стабильно развивается сегодняшний, на сегодняшний день на мировом рынке. Поэтому никаких рисков в нашем бизнесе нет вообще. Друзья, я вас приглашаю в компанию Skinnybootieke. Всего доброго, до свидания. you <laughs>